Цукерку тістечко, і день, начебто, пройшов марно. От і нашій героїні, підприємниці Маші Кочеткові, відоме таке відчуття. Тільки вона поміркувала і відкрила власну кондитерську. Тепер і бізнес, і солодощі під рукою. Давайте подивимось, як це з Машою ми вперше поговорили по телефону близько року тому. Та узгодились, коли будуть перші перемоги у бізнесі. Зустрінемось. І вони є. Тоді в неї був невеличкий цех. Тепер Пекарня кондитерська бізнес-довідка Маша Кочеткова, вік 34 роки, освіта, Одеський національний університет імені Мечникова, спеціальність перекладач англійської та німецької мов. У 1998 році переїхала до Києва, працювала у візовому центрі посольства Німеччини. Сімейний стан незаміжня має двох дітей. Хобі сквош. упевнена будь-який бізнес будується на внутрішній мотивації та дружній команді. А ти взагалі добре готуєш? Ну, наприклад, як розпочати таку справу, якщо в тебе взагалі… все же Я очень люблю готовить, и в общем-то раньше, я что она была студенткой, я пекла торт на заказ дома, то есть у меня, ну на чисто таком домашнем уровне у меня были, конечно, эти навыки, и мне это очень нравится. То есть идея, в общем-то, моего бизнеса, и мне бы хотелось это отметить, наверное, это должно быть в каждом бизнесе, но личное отношение, оно очень важно, то есть вот любовь к тому, что ты делаешь, вот без любви не может быть ничего. Все распочалось. Расскажи. Давай. Началось, я это очень хорошо помню, хорошо помню этот день. Это началось два года назад. Я встречалась с моей подругой Сашей Тергаусовой. И мы обсуждали в том числе ее, ее проект, ее свадебное агентство. И речь зашла о тортах, речь зашла о том, как это должно быть, как это должно продаваться, какие требования и так далее. Какие, какая специфика наших клиентов, чего не хватает. И на тот момент я поняла, что, так как это была моя мечта уже тогда, я поняла, что или сейчас, или никогда. И я вышла с мысли, что нужно начинать, нужно что-то делать уже. Начала я, с, конечно же, не сразу с кондитерской такой, как вот есть сейчас. Это был, это был стартап, это был профессиональный, профессионально оборудованный цех. Пищевое производство. На той момент у меня був тільки один чоловік в штаті. Це був технолог-кондитер. Це було мінімальне професіональне оборудование і мінімальний інвентар. Інвестицію 20 тисяч доларів вистачило на одну піч, два столи, інвентар, маленьке тісто оренду уренду приміщення та зарплату технолога. Було складно, але Маша впевнено рухалась уперед. Так сложились обстоятельства, що в нашій сім'ї ну ми продали квартиру. І вийшло, що ці деньги. Гроші... Они были. И э, то есть передо мной стоял выбор. То есть у меня был выбор или возвращаться к своей прежней жизни, то есть вот быть, работать по специальности и так далее, либо вот иметь этот маленький цех, либо э, рискнуть и вложить деньги в свою мечту. Вот. И, конечно, это было страшно. Было ужасно страшно. Вот. Но я рискнула. То есть, и вот начала как двигаться дальше. То есть, э, что у меня было и чем, наверное, я... Я не знаю, отличаюсь ли я от многих наших предпринимателей украинских, наверное, нет. То есть у меня была очень ограниченная сумма денег, в которой я должна была поместиться. Я понимала, что э, мне нужно будет покупать оборудование, у меня будут затраты на аренду, у меня будет ремонт и так далее, и так далее. То есть у меня будет появляться персонал. Мой доход измерялся количеством противней, которые я могу позволить себе купить, и инвентарем, который я могу докупить на вырученные деньги. То есть это было вот реально жестко, и было именно вот так. Партнерство в тандемі з весільною агенцією Саші Дергоусовою допомогло мати постійний потік клієнтів. Тоді близько року тому місячний оборот її цеху становив близько 20 тисяч гривень. Маша розуміла, буде власна кондитерська, будуть і більші доходи. У грудні минулого року Маша нарешті знайшла приміщення для кондитерського. З одного боку престижний район столиці допоміг мати постійних клієнтів з іншого вимагав від Маші більшої відповідальності. Тут є своя особливість. Это очень, кажется, что это очень легко, но на самом деле это огромная ответственность, когда твои клиенты – это постоянные посетители, они приходят изо дня в день. Именно поэтому это не какое-то, ну, безликое просто какое-то помещение, безликое место. Это кондитерская, где знают меня лично, где знают, что вот меня зовут Маша, могут прийти и рассказать, что хорошо, могут прийти выразить свои пожелания. Это супер, это здорово. Пекарня та кондитерський цех справа не з дешевих. Дві третини доходу йде на витрати. А це оренда приміщення, зарплата команді, а їх вже 13 людей, продукти та оплата комунальних послуг. Рентабельність бізнесу Машу оцінює на рівні 15 Окупити стартові інвестиції планує за 6 років. Я так розумію, ми зараз знаходимось в твоєму цеху, да? в основному кондитерському. Це пекарський цех. Пекар. Це. Пекар. печеться хліб, а спеціальне спеціальна для хліба. Здесь... Пекарей. А, в этой части цеха там а, тестораскаточная машина. Мы сами делаем тесто и для круассанов, и для наших тортов. А, там также происходит а, процесс украшения а, печенья и формовка печенья. Вот если человек хочет начать какую-то такую куда кондитерскую или пекарскую, вот это все обладание, которое ей нужно будет, да? А, это минимальная оборудование, с которым можно а, запустить пекарский цех и печь хороших хлеб. Минимальное обладание необходимо для открытия мини-кондитерской. Пароконвектомат 30 тисяч гривень, конвекційна піч 10-15 тисяч гривень, кондитерська витрина 24 тисячі гривень, тісто змішувальна машина плюс міксер 10 тисяч гривень, Розкатка – 20 тисяч гривень, усього 99 тисяч гривень. Слухай, наскільки складно інгредієнти всі знайти тут в Києві, наприклад. Ну, є деякі речі, які я заказую з Штатів, то есть просто якісь що, звісно, потому что, конечно же, мы используем красители. Высокого, ка да? высокого качества. А да. чтобы решка, там, борошно, это все наше да? Да. да. Опять утре. же, нет, мы, можем, мы можем использовать угу. и э, дорогую муку, и дорогие ингредиенты, но тогда мы упираемся в вопрос себестоимости. А для меня этот вопрос очень важен. То есть, э, вот этот баланс, когда невысокая себестоимость э, и хорошие продукты, я пытаюсь его э, держать. То есть, у меня есть идея перейти на муку, которая более высокого класса, и, скорее всего, это будут какие-то виды хлебов, которые будет дороже стоить, mm -hmm. но мне бы не хотелось переводить всю продукцию на это. Дальше мы идем в кондитерский цех, где происходит оформление тортов. <music> Маш, ну смотри, вот можешь показать на конкретном прикладе, сколько можно заработать, например, на одном торте? Заработать? Заработать, да. Берем, например, торт, который, который формируется сейчас. Конечно же, как ты понимаешь, все зависит от ингредиентов, которые используются. То есть здесь использована в оформлении мастика, так как захотел наш заказчик. Мастика, опять же, очень высокого уровня. Это, ну, мы не используем дешевых материалов для того, чтобы... Был вкус и вообще был внешний вид. Как, как ты понимаешь, в процессе изготовления торта задействован не один человек. А, двое, а иногда и трое. А, смотри, а если а в этом торте 3 килограмма, стоимость. Килограмм этого наполнения 250 гривен. Соответственно, мы умножаем на 3. Да, мы говорим об этом торте. Мы умножаем на 3, ты получается 750 гривен. В него, в него входит уже оформление, как я говорила ранее, плюс фигурка. Стоимость фигурки 80 гривен, то есть 780 гривен обходится этот торт для клиентов. Да. Мне тоже много. Ну мне да, мне много. То есть опять же здесь, вот здесь в данном случае использована малина. То есть понятно, что поставщика цены на малину сейчас высоченные. Соответственно, ну давай говорить средним о том, что это минус что-то 50%. процентов. Воскреся кондитерскую, до помогло Маше сбалансовать свою пробудка аж сильный бизнес имеет характерную сезонность. В тот час, как в кондитерскую люди приходят с четверга. Сейчас это где-то, ну сейчас теперь заканчивается свадебный сезон, а сейчас это где-то 40 на 60. То есть 40% это, это свадебные торты, 60% это заказы на дни рождения и просто ну, детские, взрослые, неважно. А какие взагалі вот, месяц, может быть, в тебе Ну, Абсолютно. А я, не по Ну, как бы я понимаю примерно сколько. А, опять же, на выходные, вот если сравнивать а, конец, говорить о конец августа, начало сентября, у нас были горячие выходные, там было 6 свадебных тортов на одни, а, на одни выходные. Это было очень круто, то есть действительно, и причем это не только свадебный торт, это еще сладкая зона, это наполнение свадьбы. Сейчас сезонность, потому что нет свадебных тортов. Вернее, они есть, но их очень мало, их гораздо меньше, чем это было летом, понятно. А, Во-вторых, сезонность мы нет нет ягод свежих. Вернее, они есть, но они по такой стоимости они безвкусные. То есть мы не можем, например, делать в таком количестве, как мы делали. Наши фирменные тарты с клубникой, с висташковым кремом. Mm -hmm. эм, например, нам очень сложно делать э, тарты со свежей малиной и творожным кремом, потому что, опять же, э, это моя политика, что цена не должна превышать, превышать э, определенный уровень. Эм, то есть, э, и опять же, с, исходя из сезона, мы формируем нашу витрину. Клієнти стали тією рушійною силою в бізнесі, яка допомагає його розвивати, розповідає Маша. Про бажання вона дізнається особисто від тих, хто забігає в її кондитерську чи заходить на їх сторінку в Фейсбуці. Так в меню кондитерського з'явилися згодом суп дня, салати та інші страви, які хотіли бачити в ньому відвідувачі. Спочатку це були тільки торти на заказ, а потім, коли відкрилась кондитерська, це був якийсь набір набор хлібов, набор випічки і. набор, какой-то набор кондитерских изделий. Торты мы не оставляли никогда, потому что, ну, лично я тут получаю максимум удовольствия от общения с людьми, с клиентами, с заказчиками. И я поняла, что нужно в рамках кондитерской добавить, э, расширить меню. И мы решили сделать судня, дня, э, салат дня э, киши э, мясные сырные, а также несколько видов пирогов. Вот. Ну, вот так. То есть... Э, для мен... мне кажется, что это не выходит за рамки кондитерской. Это не ресторан, здесь никогда не будет алкоголя и никогда не будет обидных. Маш, вести бизнес в Украине дуже складно. Что ты пригадуешь э, такого дуже складного на початку своего шляху? Ну, было страшно. Было страшно решиться, было страшно начать. Правда. И как, имея двоих детей, думаешь о будущем, думаешь о том, ну, думаешь о них, в общем-то. И они, мои дети, являются главным стимулом таким главным сдерживающим фактором что ли uh -huh. вот не остановиться да Да, не остановит вот и конечно мне хотелось поскорее открыться вот и в один момент попросила о помощи о поддержки финансовой очень близкого для меня человека uh -huh. вот и мне помогли потому что очень верили в меня Маш, как в твоей родине ставляться до того, что ты ведешь бизнес? Конечно, они пережив... конечно, все переживают, все волнуются. И, конечно же, детям меня не хватает. Это не так, как раньше, когда мама была в любой момент дома и на подхвате, но старший сын гордится этим. мне это очень нравится их мне придается сил, наверное. Скажи, ну вот открытие кондитерское свое, это тоже вытраты. И я так понимаю, что это великие вытраты, да? Да. Вот сколько тебе коштовало открытие? Ну, мне, мне это стоило в... Э, если мы говорим о стартапе, то в, Умножаем все в разы. Действительно, это были значительные инвестиции для меня. То есть э, был момент, когда я поняла, что... Я вот я хочу займатися ані крісів нову квартиру, в которою хотілося однокімнатне чи двокімнатна? Однокімнатне чи дво -комнатну? -комнатну. Маша не боїться експериментувати і пробувати щось нове. В одному впевнена точно в бізнесі все будується за таким принципом: спочатку потрібно щось віддати, а потім отримати. Добре, це знають і в її команді. она живет и мы болеет, потому что а, бывали такие случаи, что она на работу приезжала за много раньше, чем мы открываемся. У нас большие заказы и вот и она принимает в этом участие, как бы помогает, все входит в дело. Она хочет знать все, как это делается, не только словесно, а как бы и сама пробует делает. А, у нас был заказ очень большой. А, она, мы ей сделали полуфабрикаты макаронцев. Вот, и она сама их оформляла, украшала, как бы складывала и, и так вот было. Я э, вижу свой бизнес развивающимся. То есть это не кондитерское, не дело одного года или не дело двух лет. Я вижу свой бизнес, э, я вижу сеть «Маша Кейк. Э, э, я планирую развитие Маши Кейк. Вот. И мне кажется, что это может стать очень хорошим э, началом. А поки Маша впевнено йде до своєї мрії зробити бренд з пізнаваним, ми домовились зустрітися, коли в неї з'явиться друга кондитерська, що принаймні шоколадна лінія. Шукайте бізнес-ідеї та відкривайте власні справи. А ми побачимо з вами наступного тижня.